Ну, сейчас будем продолжать строить небоскреб. Илюха, минус Илюха. Он в вражеской команде, поэтому не повезло Илюхе. Так, осторожно, осторожно. Нападаем. Отлично. Я, кстати, вроде как их немножко торможу. Видите, я нападаю. Вот, смотрите, видите, я немножко торможу. Только вот сейчас лучше уходить. У нас уже мало хп у нас. Давайте мы уйдем. Отличненько. Рома нам помогает нам тут, Рома. Давай, Так вот. тащим. Отлично. Нам нужны такие факела. Сильные факела, не старинные. Я хочу новые. Вот они. Ой, против акулы, конечно, сложно, ребят. Против акулы очень сложно. Против Илюхи сложно играть. Да, акула здесь тащит, конечно, ребят. Она здесь очень крутая. Подождите, осторожно. То, что дается всего лишь одна жемчужина, это хорошо. Осторожно. Давайте гасим. Тихо, уходим. Не помогает. И кушаем. Отлично. Просто замечательно. Уходим. Кушаем. Уходим. Отлично. Нет, мне сейчас Илюха закалывает. Я убежал как-то убежал. Очень сейчас сложно, да, на самом деле. Все друг друга едят. Конечно, мне не едят пока что. Я как-то стараюсь уходить. Еще там Мишка. Я еще гулять хочу. Я думаю, чуть вообще не сидит. А бабушка может. А дед? Он уходит. Он с Мишкой сидит, значит, он будет тоже. Отлично. Кушаем. Это наш. Это наш был. Блин, чувак. Совсем маму не жалко. Маму точно инопланетянин. Давай немножко уходим, Рома. Не, уходим, Рома. Уходим. Сейчас лучше не идти. У меня уже... Их не бывает. Инопланетянин. Так, второй этаж. Так, мы здесь на втором этаже будем строить кроватки. Синие. Конечно же, они будут синие. Наши любимые кроватки. Синие. Будет? Смотри. А хоть тут Снимаю. можно поиграть. Бабушке поможешь. Вася, ты будешь писать? Нет, не будет.
Вот так можно спать. 30 плюс 30, 28, 27, 25, 27. Где я? Я на другом этаже. Так, прыгайте. Дождь обещает. Нет. Нет. Дверь. Лестница. Залезайте. Ну, на последнем этаже где вот так. Нет, ничего. В каждом этаже будет вот так. Вот такая же вот штука. Залезайте, а вот это умираю. Я убью тебя. Это. Мама. Ведро, ты что тут делаешь? Вон сколько у него машин. Тебе нельзя к нам заходить домой. Я тоже хочу машину. Вот так делается. Так вот. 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 И спите здесь, где угодно, подписчики. Это небоскреб. Все понятно. Здесь будут жители. Они спустимся как раз еще. Конечно, вот здесь. В тюрьме будут такие жители, другие опасные. Отстань. Ну что вообще, как он прошел? Если хочешь выйти, заходи. Пусть жить. А здесь ловушка. Такая будет. Вот такие. Наоборот, что она закрытая была сейчас. А там здесь ладно машину можно убрать. Здесь. Здесь машина.
прыгают. Ой. Ну, все двери открываются. Я никак не сделаю эту штуку. О, кстати, можно из этих дверей сделать. А вы заметили, что пока мы доехали, ночь наступила? О, у нас своя пальма. Личная пальма. О, бэйби у нас есть. Я сказал, что город для бэйбиков. И вот у нас уже кто-то там на городе. Класс. Надо его достать возле бассейна и прямо в бассейн. Смотреть дом и выбирать, кто где будет спать. Закрыто, открыто. Тут такая прикольная эта зона с телевизором. Необычная. Ладно, всем пока. Ставьте лайки, подписывайтесь на канал. Всем удачи, всем пока.